Всем привет! С вами снова я. И вот она, та кошелочка, которую мы с вами шили. Вот так она выглядит. Вот он, карманчик, который мы делали. Вот объем, о котором я говорил, что туда можно много чего положить. Вот. Кнопочки мощные. Если в транспорте кто-то захочет расстегнуть или в магазине, будет слышно. Подкладка уже практически прибита. Вот она вот так вот выглядит. Значит, зачем вот эти вот кружки? Подкладка тканевая, поэтому она может выскочить из кнопки, из заклепки. Поэтому, чтобы увеличить площадь этого прилегания, я подкладываю кусочки кожи. И кожа, она более как эластичная такая. Это не металл, как шайба получается. Вот. Подкладочка шилась из жаккарда. Это такая ткань, но используется вот именно этот жаккард. Он двухсторонний, очень хорошего качества. Сегодня поехал, хотел еще купить. Сказали, что нету и не будет. Так что заказчице повезло с этим жаккардиком. Вот такая вот получается сумка. Ручки, зазор просили сделать 36, сделал 30, потому что если ее держать в руках, она будет волочиться по земле. Вот. Но я думаю, этого зазора хватит даже на шубу ее одеть. Сочетание цветов очень получилось хорошее. Хорошие цвета такие. Мне очень нравится эта сумка. Даже больше, чем предыдущие. Спрашивали, как я устанавливаю фурнитуру. Фурнитура бывает разная. Устанавливается она по-разному. Сегодня я вам покажу, как я устанавливаю клепки. Я специально оставил одну клепку не заклепанную, для того, чтобы показать. Ничего сложного тут нету. Вот, ничего особенного. Нового я вам ничего не покажу. Вот, просто покажу, как я это делаю. Вот. Значит, вот уже выдавлены кружочки. Вот заклепка, в которую вставлен этот кружочек. Пробитая дырка у нас тут уже. Устанавливаем заклепку. Устанавливаем эту часть. И вот эту часть. Сейчас мы будем ее давить. Не знаю, как качество видео будет. Станок обыкновенный, пресс. Сломал я их уже 3 штуки. Отламывается ручка. Вот эта часть отламывалась. Эти насадки вытачивались от токаря. Так как станочек такой. Их очень мало, поэтому тяжело найти на них насадки. Вот такая вот. В общем, ничего особенного. Ставится сюда заклепка. Заклепка. И легким движением руки заклепка заклепывается. Вот такой вот результат получается.
Вот, в принципе, и все. Наша сумочка готова. Делаю вот эти вот части молнии длинные. Для чего? Для того, чтобы когда человек открывает сумку, можно было держать ее за это и открывать. Точно так же и закрывать. Такой вот результатик. Сейчас еще здесь наклепаю заклепку, чтобы держала, вернее, кнопку с держателем ручки. И все, сумку можно отправлять заказчику. Спасибо вам за внимание. Всем пока.